Это мое боли... самое больное, о чем я не могу говорить, потому что я верующий человек. Ну, я, я просто ну, я не, не не хочу, как бы сказать, что я какой-то там адепт. Или... Я просто храню в себе веру. Вот будем говорить так. Хотя бы веру в то, что в основные каноны: не убей, не укради, будь человеком. Вот и все. И когда в церкви начали массово говорить о том, что приедут геи, придут геи там, детей будут забирать на органы, то есть то, что делала церковь, когда приходишь, я последний раз была на проповоде на Пасху, после этого у нас все, кто как-то соображал и верил в что-то, просто перестали люди ходить в церковь. Потому что при, вот, приезжает даже батюшка отпевать покойника, он посвящает этому минимальное количество того, а, уши, все, аминь, все, все ушли. И 40 минут идет пропаганда, Путин нас спасет, Путин поможет, только Путин привозит нам еду, Украина все забирает, всех православных будут убивать, нам будут перекрещивать река католиков. То, что делается в церкви, это... Ну, Господь судья, будем говорить так. Каждый получит по заслугам Господь судья. Я не могу богохульствовать, я не могу. Каждый из нас, ну я к священникам отношусь как к выполняющим свою работу. И были ли такие случаи, что многие люди, которые ну, вот, уже просто в растерянности, потом выезжали сюда, на Украину, говорили, Лена, ты знаешь, мы пошли вот в греко-католический храм или просто в какой-то, мы вообще не знаем, какой то храм. Мы пришли, вот, послушали то, что говорит священник, да, нас попустило, вот нам легче. Мы даже не знаем, как он называется храм, мы вообще не знаем, какой он веры. Там не говорили о политике навязывалось какое-то постоянное, ну вот именно шло навязывание социальной позиции. И теперь вернемся к тому, кто же стал